Այսպիսի գին լինում է տարին մեկ անգամ։ Հասցրեք գնել ամենամատչելի գներով։ Վենուս։ Մենք վերադարձանք առաջինի տաղավար։ Մինչ այդ զրուցում ենք մեր լեհ գործընկերոջ հետ, քննարկելով բանակցային գործընթացում առաջացած խոչընդոտները, որը հարուցում է Ադրբեջանը։ Մենք հասկանում ենք, որ Ադրբեջանն այնուամենայնիվ շեշտը դնում է իր ուժային գերակայության վրա, և այդ ամենը հաշվի առնելով, այսպես ասենք, ձգտելով նման հաճույք չպատճառել Ադրբեջանին, և հնարավորինս վերականգնել ուժային բալանսը, այո, Հայաստանը զինվում է, այո, Հայաստանը պետք է զինվի, այո, Հայաստանը բարեփոխում է իր բանակը, այո, Հայաստանը անցնում է ՆԱՏՕ-ի ստանդարտներին, որովհետև այլ ստանդարտներ ժամանակակից զինված ուժերի համար գոյություն չունեն, անկախ նրանից դու ՆԱՏՕ-ում ես, ՆԱՏՕ-ում չես, Եվրոպայում ես, Եվրոպայում չես, կամ դու ունես բանակ, նորմալ բանակ, կամ դու չունես բանակ, այլ ունես բանակի իմիտացիա։ Եվ այս ամենը, այո, գլխավոր գրավականներից մեկն է Հայաստանի պաշտպանունակության համար, և կարևորագույն ներդրումներից մեկն է հենց այդ խաղաղության օրակարգի մեջ։ Ինչպես հայտնի է, Հայաստանն այդ իմաստով փոխել է իր ռազմատեխնիկական համագործակցության աշխարհագրությունը։ Ըստ էության, այլևս չի գործում Հայաստանի այն պարտավորությունը կամ պսևդո պարտավորությունը զենքը ձեռք բերել միայն Ռուսաստանից, իսկ իրականում դա զենք չէ, այլ աղբ, որը մենք տեսնում ենք Ուկրաինայում մետաղի ջարդոնի է վերածվում ամենօրյա ռեժիմով։ Եվ այո, Հայաստանը կարիք ունի նորագույն զինատեսակների, լավագույն զինատեսակների, և այդ հարցում արդեն իսկ հասցրել է հիմնել այնպիսի մի բազա հարաբերությունների, մասնավորապես Հնդկաստանի և Ֆրանսիայի հետ, որը թույլ է տալիս այդ հարցերը լուծել։ Իսկ հետաքրքիր է, դրսից այդ ամենը ինչպես է երևում, մեկ, և երկրորդը, մենք ինչ կարող ենք դրսից սովորել, դրսի փորձի առումով։ Եվ այդ իմաստով ուկրաինական փորձը ուղղակի խիստ ուսանելի է, որովհետև այսօր Ուկրաինան ինքն է պատերազմի մեջ և ինքն է ամենօրյա ռեժիմով բախվում այն մարտահրավերներին, որոնց հաղթահարելու համար ուղղակի զինուժը գլխավոր գործիքն է։ Այս հարցերը քննարկելու համար ես հաճույքով ուզում եմ ներկայացնել մեր հաջորդ հյուրին Կիևից, Ուկրաինայից, դա Անտոն Նայչուկն է, քաղաքացիական դիվանագիտության հիմնադրամի հիմնադիր և տնօրեն։ Приветствую вас, господин Նայչուկ, рад вас видеть в нашей передаче и спасибо, что приняли мое приглашение. Добрый день, очень рад и спасибо, что позвали. Всегда рад брать участие в ваших программах. Спасибо, господин Найчук. Теперь мы сейчас в ситуации, когда возникли проблемы в продолжении переговорного процесса с Азербайджаном. И причем эти проблемы создает не Армения, эти проблемы уже очевидно абсолютно создает Азербайджан. Азербайджан не приезжает в Гранаду, обещает приехать в Брюссель, потом не приезжает в Брюссель, но обещает продолжать переговорный процесс, и когда поступает предложение из Вашингтона продолжить этот процесс в Вашингтоне, получает отказ,
и получает такое море критики в адрес Соединенных Штатов. Мы видим совершенно экзотические такие заявления, то начинают, объявляют там борьбу с французским колониализмом, там где-то еще, то Америку обвиняют в том, что это именно она виновата в войне между Россией и Украиной, да, вот как депутат Мили Меджлиса от правящей партии, понятно, при специфике режима Алиева это не самодеятельность, это исключается, что была бы самодеятельность. Азербайджан ведет себя в послевоенное время просто бесцеремонно, они говорят, или вы мне даете то, что я хочу за столом переговоров, либо я это беру силой. Теперь перед лицом такой реальности Армения реформирует армию, Армения меняет географию военно-технического сотрудничества, Армения уже создала базу оборонного сотрудничества с Индией и Францией, и ведется работа также в направлении других стран, о чем уже как будет достигнут результат, будет это объявлено. Причем Армения на данный момент да, вооружается и не может не вооружаться, потому что до этого 32 года Азербайджан говорил о территориальной целостности. И понятное дело, что эта территориальная целостность заканчивается там, где начинается территориальная целостность соседа. Как вам видится вот из Киева такое вот положение вещей? И какими вы видите в плане логичности последующие шаги Армении? Вам слово, господин Найчук. Да, спасибо. Конечно же, нам в Украине не хотелось бы дальнейшей эскалации армяно-азербайджанских отношений, ситуации вокруг взаимоотношений между двумя странами. Конечно бы в Украине хотелось, чтобы были найдены прочные условия для стабилизации ситуации, которые позволят максимально нивелировать влияние Российской Федерации, потому что мы не понаслышке знаем, что такое, когда Российская Федерация начинает играться в геополитические игры и пытается как-то отстаивать свои интересы в регионе и пытается каким-то образом провоцировать и дестабилизировать ситуацию. Нам бы, конечно же, не хотелось, чтобы дальнейшая эскалация имела место. Я считаю, что правильным было бы найти пути, как заключить договор, позволяющий фундаментализировать прочный мир и не допустить дальнейшей эскалации. Не хотелось бы, чтобы под воздействием третьих сил та же азербайджанская сторона начинала какие-то действия, направленные на дестабилизацию и усугубление конфликта. Конечно, нехорошо, что саммит в Гранаде в Испании, саммит Европейского сообщества был проигнорирован. Конечно, нехорошо, что дальнейшие сигналы поступают, которые не демонстрируют готовности идти путем переговоров, и сохраняется достаточно большая угроза эскалации ситуации. Я считаю, что на данном этапе правительство Армении избрало единственно верную стратегию, потому что, во-первых, необходимо максимально дистанцироваться от концепции внешней политики, надежды на помощь Российской Федерации или что-то в этом ключе. Поэтому я приветствую те действия, направленные на ограниченное участие Армении на площадках того же ДКБ. Это четкая демонстрация позиции, и официальный Ереван занимает достаточно субъективную, лучше сказать субъектную, простите, да, говорился, субъектную позицию, направленную на позиционирование национальных интересов в первую очередь. Очень правильный подход, то, о чем сказали вы, налаживание двусторонней коммуникации в вопросах безопасности с Францией, с Индией. Сейчас как бы по тому же пути идет Украина. В этом ключе
Украина также избрала этот путь, потому что только двусторонние договора, позволяющие обеспечить потребности собственной армии, позволяющие наращивать производство вооружения на собственной территории, только это может быть гарантом надежной стабильности. Потому что мы видим, что, к сожалению, в турбулентном процессе сегодняшней геополитики, в особенности, когда хоть где-то, но задействована Российская Федерация или ее влияние, надеяться на политические урегулирования, надеяться на дипломатические методы решения проблем, к сожалению, это часто приводит к очень плохому сценарию. Поэтому укрепление собственной безопасности – очень важный шаг Армении. Мы в этом ключе полностью приветствуем. Мы благодарны также в Украине тому, что Армения подключилась к мероприятиям, организованным офисом президента. Недавняя встреча на Мальте, где был, насколько я понимаю, секретарь Совета Безопасности Армении провел достаточно конструктивные переговоры с руководителем Офиса Президента Андреем Ермаком. Там были определены определенные точки соприкосновения и потенциальное взаимодействие в вопросах развития диалога с Европейским Союзом, возможно, в отдаленной перспективе европейской интеграции. И очень важно то, что развивается диалог между официальным Киевом и Ереваном. И мы надеемся, что в дальнейшем будут созданы предпосылки для встречи Пашиняна с Зеленским не только на территории третьих стран, но также, возможно, и визит Пашиняна в Киев и дальнейшее взаимодействие. Это очень важные шаги мы сейчас наблюдаем со стороны армянского правительства. И, честно говоря, из Киева ситуация видится так, как будто вот все эти обстоятельства дали дополнительный стимул для субъектности Армении, дали дополнительный стимул для движения в направлении независимости от российского влияния. И очень правильно то, что официальный Ереван пытается наладить эффективное взаимодействие с Францией. И очень важно заручиться поддержкой Соединенных Штатов Америки. И это правильный путь. Других сценариев, других выходов ситуации нет. Спасибо, господин Найчук. Теперь хотелось бы поговорить об опыте Украины. Украина – страна, имеющая просто колоссальный опыт, наработанный именно на полях сражений. Это, конечно, вызывает сожаление, что жизнь так сложилась, но имеем то, что имеем. Действительно, у Украины неповторимый опыт. Украина начала войну именно вот с советского оружия, да, потому что не советское у Украины были только джавелины, а потом еще обсуждался вопрос, давать ли Украине стингеры или не давать. А война уж так сложилась, что вот из всего этого советского на данный момент уже мало что осталось. Да? Это все пошло в расход. И уже сейчас Украина вооружается западными танками, западными артиллерийскими системами. Уже идет конкретный разговор и вообще там реализовывается план оснащения украинских военно-воздушных сил западными боевыми самолетами. Я уже не говорю о системах противовоздушной обороны, радиоэлектронной борьбы. И вообще это вот западная штабная культура, это культура управления. Это все меняется, причем вот как бы меняется с колес. И причем меняются, самое главное, вот люди, сами военные. Это важнейший фактор вооруженных сил, да? Потому что без людей это просто железо остается железом. Это как бы известно. Вот в этой трансформации какие выводы вы сделали, да? Вот как на поле боя отразилось, ну, просто колоссальное такое технико-тактическое преимущество западного вооружения над российским, над советским, которое мы видим, что с российской стороны превращается в металлолом в ежедневном режиме. Достаточно просто проследить за официальными сводками касательно вот боев под Авдеевкой, да, в этой всей этой мясорубке, да.
куда, как в топку дрова, бросает Россия своих солдат, своих людей, свою технику. Пожалуйста, господин Нальчук. Да, во-первых, на момент начала полноценной полномасштабной войны Украина не обладала таким объемом и количеством ни танков, ни артиллерийских орудий, даже советского производства, которые были в расположении Российской Федерации. Во-вторых, это принципиальный подход украинской стороны. Никто не хочет жертвовать человеческими жизнями. Конечно. Для Украины не характерный подобный подход, как был применен Российской Федерацией в начальной стадии, в начальной фазе полномасштабной войны, как был применен Российской Федерацией при штурме и нападении на украинские города, к примеру, тот же Бахмут, как сейчас та техника, которая, технология, которая используется Российской Федерацией при штурме и нападении на позиции украинских войск вокруг Авдеевки. Поэтому основоположный, фундаментальный элемент украинского подхода в обороне и в организации обороны, это, конечно же, модернизированная техника, это, конечно же, модернизированные подходы и максимально гибкое использование тех ресурсов, которыми мы сейчас на данный момент располагаем. Потому что до сих пор, ну как бы это не секрет, до сих пор мы не можем достичь паритета с Российской Федерацией в количественных показателях по артиллерийской способности, по артиллерийским оружиям, в том числе и по танкам. Мы знаем, что Российская Федерация уже длительное время расконсервирует старые советские танки, использует их в войне против Украины. Да, конечно, вы очень правильно заметили, что это все превращается в металлолом, но тем не менее большие объемы этой техники, достаточно циничный подход к собственным военнослужащим, позволяет им продолжать активные локальные наступательные операции. Вторая большая проблема, конечно же, для Украина – это то, что, к сожалению, Российская Федерация до сих пор сохраняет доминирование в воздухе, а это основоположный элемент ведения современной войны. Мы будем объективны, к примеру, тот же вертолет К-52 «Аллигатор», который используется Российской Федерацией, он достаточно, к сожалению, эффективно зарекомендовал себя на линии фронта, и благодаря тому, что Россия сохраняет доминирование, они могут продолжать по отдельным участкам фронта успешно держать линию обороны, и это большая проблема для Украины. Поэтому в Украине так рассчитывали, и такой большой объем политических, дипломатических усилий был приложен к тому, чтобы получить самолеты нового поколения F-16 и для дальнейшего использования. Опять же, мы понимаем, что в тех условиях, которые есть, Украина заведомо ведет войну с противником, который располагает большим и человеческим ресурсом, и большим военным ресурсом. Поэтому очень важны правильные интеллектуальные неординарные подходы. К примеру, так чтобы для зрителей было понятно на практических аспектах, то один из таких ноу-хау подходов украинской стороны – это то, что было создано, к примеру, армия водных дронов, которые активно используются для противодействия доминированию Черноморского флота в водах Черного моря. И мы видим, что благодаря успешным действиям Украины ни один корабль Черноморской российской группировки не может спокойно располагаться, и они уже ищут пути, как все дальше и дальше отвести свои корабли для того, чтобы как бы вообще в целом не потерять этот флот. Украина активно использует дроны как элемент компенсации определенных количественных недостатков техники в воздухе, и это один из инструментов борьбы. Мы видим, что, к сожалению, Российская Федерация также не стоит на месте в плане изменения своих подходов в плане какого-то технологического развития, потому что мы видим, что как бы эта война, это не только конвенциальные методы используются, но мы видим то, что это фактически война дронов в какой-то мере может быть охарактеризирована так. И, к сожалению, Российская Федерация также серьезно наращивает мощности в этом плане, и мы ждем очень сложный отопительный зимний период, когда Россия вернется к своей террористической тактике ударов по энергетической инфраструктуре. Да, да, да.
Конечно, и в этом плане опять Украине необходимо использовать всю смыкалку, все возможные способности для того, чтобы перекрыть воздух, усилить свою систему ПВО, потому что, к сожалению, мы не располагаем тем количеством систем ПВО, которые позволят в данный момент и в одночасье перекрыть всю территорию Украины, перекрыть линию фронта, перекрыть города, многомиллионники и все энергетические объекты. В этом ключе Украина пытается находить альтернативные механизмы решения проблемы. К примеру, возводится специфическая фортификационная инфраструктура вокруг объектов энергетической инфраструктуры для того, чтобы как бы хоть как-то обеспечить их от поражения. Ведется активная работа с западными союзниками. Вот буквально недавно на 17-м заседании Рамштайн было договорено о создании полноценной коалиции для развития украинской ПВО. И спасибо Франции, спасибо Германии, что они насколько активную работу в этом ключе ведут. Потому Украина в процессе борьбы с российской агрессией, я думаю, что продемонстрировала достаточно много примеров того, насколько в современной войне насколько важны неординарные и высокоинтеллектуальные профессиональные решения. И в этом ключе, я думаю, благодаря этому Украина и продолжает, скажем так, и эффективно вести наступательные действия на определенных направлениях, где это сейчас возможно в современных условиях. А там, где необходимо держать оборону, получается наносить максимальный урон наступающим войскам Российской Федерации. И да, вы совершенно правильно и очень верно заметили, что если изначально даже в пакетах помощи наших западных партнеров и западных союзников была техника советского производства, сейчас все понимают, что заместить эту технику возможно только благодаря новым инновационным вещам. И в этом ключе, как бы, недавняя статья Залужного также делала акцент на том, что нам необходимо много технологических решений для того, чтобы достигнуть целей войны, для того, чтобы наконец-то победить Российскую Федерацию на поле боя. И в этом ключе Украина активно работает со своими союзниками для того, чтобы максимально нарастить свой военный потенциал. А доминирование современной техники военной, ну, самый простой, наверное, и медийно-популярный пример — это то, как используются те же «Хаймерсы» в Украине. Насколько точно они позволяют поражать цели и насколько удачно они используются для нанесение ударов по логистических путях снабжения российских войск, по инфраструктуре, ну и даже по личному составу. По скоплениям, поэтому да? Технологии, неординарные подходы и высокий уровень военного командования – это три фундаментальные основы для успешного ведения войны в современных условиях. Спасибо, господин Найчук. Дякую. Спасибо за очень полезный разговор и надеюсь, что у нашего военно-политического руководства, наших штабов найдется время это все с карандашом брать на заметку, этот опыт, и адаптировать к нашим условиям, но с одной целью, чтобы не допустить этой войны по принципу «Си вис пацем, пара беллум». Спасибо еще раз, что откликнулись на мое приглашение. Скорейшей победы и мира Украине. И нам всем. Спасибо вам также. Спасибо огромное. Всего доброго. Ага, мы лосецинг парон Антон Найчукин, киевец, украинец, который мы неркаяцрец Украина и банаки верапохман порце, да уаки кентани порце, որը տեղի ունենում հենց մարտի դաշտում հնդածս եւ ինչպես ասում են բոլորի աչքի առաջ եւ բոլորի մասնակցությամբ այսօր այսքանը եթերում Մեհրադան on-line-ն էր բարինն ձեզ կհանդիպենք